Всем привет! Сегодня рванули на рыбалку. Наконец-то пришла весна, пришло тепло. Все растаяло буквально за неделю. Все у нас растаяло, даже высохло. Вот такая обстановка. Немножко водички в кювете. В этом году вообще ни разливов, ничего нет. Вот такая дорога уже сухая. Едем, в общем, на рыбалку. Племянник, я и еще друзья с нами едут. В общем, поехали половить карасика. На подъемник посмотрим карась, возможно чебак, окунь, возможно и щука будет. В общем, смотрим, что из этого получится. Взяли подъемники, взяли удочку. Будем пробовать ловить. Постоим, покидаем, посмотрим, что из этого выйдет. Ну все, я думаю, что будет интересно. Ну что, ребят, прибыли мы на место. Уже поймали карасиков. Карасики такие, одну щучку поймали, кстати. Сейчас покажу. Вот такая вот рыба, такие караси, огроменные там. Сейчас за раз поднял, наверное, штук 6 или 7 карасей. В общем, сейчас будем пробовать ловить. Рыба здесь всякая, карась, сазан, щука, ясь. В общем, будем ловить. Правда, дует ветер сильный, ну, нас это не останавливает. Племянник стоит. Сейчас будет тоже кидать подъемник. Правда, у нас болотники одни, но воды вот где-то вот так. Вода ничего, пойдет, можно стоять. Сейчас сделаю заброс. Рыба вся на глубине идет руслом. Такое место. Рыбаков очень много сегодня. Закидываем и ждем. Пару минут, ветрище дует. Шквалистый сегодня ветер. Не знаю, что получится наснимать. Ну, в общем, постараемся что-нибудь показать вам, какая рыба. Весна, карась пошел. Опа. Мимо. Вот она, небольшая щучка. Какая красавица, да? Вторая. Вторая на сегодня. Ну-ка, давай. Нормально. Хорошая щучка, едовая, да? Ну, она побольше. Видишь? И весна. Надо было хапугу взять, поставить. Вот тема была бы. Сейчас маленько успокоилась, может. Подошла. Опа! Смотри какая. Смотри какая. О, это уже лучше, да? Это уже побольше. Ага. Ух ты. Одна за другой. Ну, нормально. Ну-ка. Сейчас посмотрим. Карася не надо, да? Карася мы еще наловим. Может, сейчас щучка. Щучка, может, пойдет. Сейчас, может, маленько ветер стихнет, так получше будет. Ух ты! Ух ты! Ух ты! Вот это да! Гиганты караси! Вот это мамонты, да? Да. Офигеть! Офигеть! Это мамонтяры! Жирные! С икрой! 10 карасей, полная ванна! 10 карасей, полная ванна! Вон там карась! Весь середка идет! Подъемник. О, встал как хорошо. Вообще нормально. Ну-ка смотрим. Опа, есть. Есть. Еще щучка. Как ушок небольшой. Офигеть. Нормально. Вообще нормально. Блин, ветер стихнет. Вообще наловим мы, наверное, с тобой сегодня. Сейчас тихо будет вообще. Чтобы стоять было бы нормально бы, да, без воды. На суше вообще хорошо было. Ну, водички немного. В принципе, я в сапогах. Племянник-то у меня без сапог поехал сегодня. Опа! Зацепили что-то. Зацепили бурбулюса. Ох и бурбулюс. Ну-ка, давай.
Ух ты, зацепил. Что-то зацепил. Один есть. Нормальные карасики. Сейчас солить, коптить. Ух ты. А рыба здесь просто песня. Вкусная, сладкая. Вот такая. И жареная, и соленая, и копченая. Карась очень вкусный. Вот этот, по крайней мере, вот этот карась. Не знаю, где какой карась у кого. Вот этот карась именно у нас. Очень вкусный в любом виде. Обалденная рыба. У нас, конечно, много всякого карася, но вот этот карась очень хороший. Смотрим, что там есть. Ух ты! Ух ты какой! Какой огромный! Ух ты, куда? Хороший карась. Хороший карась ловится. Знаю, маленько так тихонько присел. Ветер, конечно, дует. У нас как весна, так начинаются сильные ветра. За охоты поймать. Опа! Ух ты! Ё-моё! Ух ты! Ё-моё! Вот это богатыри! Подъемник трещит. Вот это караси! Треск подъемника. Вот он! Вот он! Вот она, смотри! Ой, щучки две. Ну, одна маленькая, ее надо отпустить. Отпустишь? А эту возьмем. Это нормально. Выкинь эту маленькую. Не стал выкидывать? А что? Зачем она нужна? Кто? Вот это, что ли? Да ну, чтобы она укусила, бери ее. Ну не бойся, скажет, боится рыбы. Я тебя снимаю, если что. Да чего она тебя укусила? У нее даже зубов еще нету. Бери. Да, смотри, кусет. Кусю так. А хотя, по идее, соленая она. Ух, и вкусная. Как семечки бы шелкали бы в мае. Как раз на майские праздники уже рыба подошла бы. Подоспела бы, так сказать. Здесь тоже, наверное, есть. Не, караси. Караси. 3 штуки. Здорово. Ну, хорошие. Зацепился. Ух ты. Наш, не наш? Наш, точно наш. Ну-ка, подержи. Шест. Опа. Тихо, молодец. Давай. Опа. Блин, чтобы не прошоркалось тоже. Быстро протирается, конечно. Или веревка такая она. Ну-ка, смотрим. Вот он. Вот она. Вот она. И щучка, и карасик. Щучка маловато, конечно. Да? Ну-ка, давай, отойди маленько. О. Поймаешь ее? Поймаешь, говорю, щуку? Я. Ну, маленькую выкинь. Ну-ка, смотрим. Опа. Ох, что-то есть. Есть один. Зацепился. Плавником прям. За нижний плавник. Ну-ка. Оп, ванна прибавляется. Ванна у меня где-то с ведерка 2. Сейчас поймаю. Насолить, напосолить, пожарить. Раздам немножко. И будет хорошо. О, или боком стал. Не знаю. О, есть. Есть караси. 3 штучки. Нормально.
Давайте. Свежий карась. Тут или как повезет, или место, а? Ну тоже видишь, сколько раз таскал, пусто. Но потом раз есть. О, попался один. Пойдет. Дождались мы крупных карасей. Смотрим, что там. Опа! Ух ты! Есть. Хороший карась. О! Комара, да, много стало? Ну, кусучий. Не успел включить камеру. Вот попалась щучка и карасик. Опа. Щучка ушла. Ну что, ребят, завершили мы свою рыбалку. Ловили на паук-подъемник. Поймали вот такое количество рыбы. Вот такая рыба. Карась. Щучка. Вот они. Окушки небольшие. Брали посолить. Вот такие окушки были. Щучка всякая разная. Вот такая есть. Есть покрупнее, конечно, там. Ну, караси вообще добротные. Караси вот такие отменные. Отменный карась. Очень вкусный, жирный. В общем, будем прощаться. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока.